Альдостерон является важным компонентом в патогенезе сердечной недостаточности. Данное исследование двойное слепое. В него были включены 1663 пациента с тяжелой сердечной недостаточностью и с фракцией выброса левого желудочка не более чем 35%. Пациенты принимали ингибиторы ангиотензин превращающего фермента, петлевые диуретики и в большинстве случаев дигоксин. 822 пациента принимали спирнолактон, а 841 принимали плацебо. Первичная конечная точка включала в себя смерть от всех причин. Исследование было прекращено досрочно, поскольку промежуточный анализ продемонстрировал наличие эффективности спирнолактона. Средний период наблюдения составил 24 месяца. В группе плацебо было 386 смертей, что составило 46%. В группе спирнолактона было 284 смерти, что составило 35%. Снижение относительного риска на фоне приема спирнолактона составило 30%. Это снижение в группе спирнолактона было связано со снижением риска смерти от прогрессирующей сердечной недостаточности, а также со снижением риска внезапной смерти от сердечных причин. Частота госпитализации по поводу ухудшения сердечной недостаточности была на 35% ниже в группе спирнолактона по сравнению с группой плацебо. Кроме того, пациенты, которые принимали спирнолактон, имели значительное улучшение симптомов сердечной недостаточности. Оценка симптомов проводилась с помощью установления функционального класса по Нью-Йоркской классификации. Гинекомастия или боль в груди отмечались у 10% мужчин, которые принимали спирнолактон по сравнению с 1% мужчин в группе плацебо. Частота возникновения серьезной гиперкалиемии была минимальной в обеих группах. Блокирование рецепторов альдостерона с помощью спирнолактона в дополнение к стандартной терапии значительно снижает риск морбидности и смерти среди пациентов с тяжелой сердечной недостаточностью.